Ребята, полезная информация. Берите в закладки, у кого сейчас с этими вирусами, гриппами, которые ходят, есть кашель нервный, именно нервный, да, вот сухой, может быть, отхаркивающий. Вам пригодятся больше вот эти масла. Вот делайте скрин экрана, обязательно добавляйте чайное, ладан обязательно тоже добавляйте. Вот смотрите, что у вас есть из списка, который вот я сейчас вам показываю. Замешивайте и мажьте на спину, грудь, шейно-воротниковую зону, стопы. Вот. В диффузор можете ставить. Если Аир Бриз, в России Бриз написано, и в Америке Бриз написано, в Европе написано Аир, но смесь та же. Она помогает когда есть температура больше. Да, то есть жаропонижающая температура, мокрый кашель или обычный кашель, но не нервный. Вот. Поэтому можете вот это, допустим, если у вас сухой нервный кашель, ставить в диффузор, если он у вас есть, да, а вот эти именно мазать. Или вот все ставить в диффузор и мазать. Так что делайте закладки, я вам еще раз покажу поближе. Надеюсь, что вам это не пригодится и что вы были здоровы.